Мне без Антона Соломухи стало очень грустно. И чем дальше, тем больше я понимаю, что я с ним разговариваю, продолжаю свои какие-то споры и диалоги как бы с Антошей. Я чем дальше, тем больше упоминаю его в каких-то важных таких мировоззренческих диалогах со своими друзьями. Антон Соломуха все равно в моем сознании остается достаточно ярким примером культурной ситуации Украины, типа Европы, цивилизации. Потому что с Антоном мы успели обсудить все. То есть все, что нам интересно, все, что самое важное. И Антон Соломуха сумел повлиять в моей жизни на очень многое. Хотя знакомы мы были всего лишь с 2008 года, но уже в 2009 первая выставка в Париже, в 2000 2011 вторая, 2011 потом, э, в 2011 э, потом фестиваль Варле, потом какие-то масса планов, еще какие-то киевские выставки. А потом в конце концов э, начинается революция и Антон активничает там, несмотря на уже подорванное здоровье. В Фейсбуке, потом мы встречаемся, потом Антон умирает, и вот тут становится все как-то очень, очень грустно и фатально. А значение Антона Соломухи. То есть был вопрос, вот ответ. Это один из ярчайших примеров, скажем, возможности или невозможности, вот это тоже называется, евроинтегрироваться. То есть вот, вот о чем идет речь. Супер успешная, очень красивая биография человек из очень важной, значимой украинской семьи, то есть ну, советской, то есть еще там как бы оно и, и украинской, и советской. В девятом году уезжает как диссидент, потому что на ну, полнейшая невыносимость. При этом достаточно успешное начало творческой жизни, потому что это Академия, ну, в смысле, это даже не институт художественный, там, мастерские, там, Яблонских, там, и всякие, там, контакты со всеми, то есть он же ж, с тех пор дружил, там, с с, с это самое, и с по-деревянским, там, и, и со всеми там, моими друзьями, с кем возможно, как бы, и потом с героями будущих каких-то украинских, а потом и московских, советских там, подвигов, там, это самое, как Базилев, Шерстюк, там, Гитат, ну и так далее. То есть, собственно, в этом контексте я с ним познакомился, с Гитой, там, в Крыму он приезжал. И очень успешная и красивая парижская карьера, и о Соломухе я слышал с 80-х, потому что если кто-то ехал в Париж, то, конечно, останавливались под Парижем в замке, который, в, которым в те годы владел Антоша Соломуха. А все рассказывали о его совершенно прекрасных, чудесных женах там, и моделях, и обо всех прочих, там, как бы, и все это очень красивое, светское, такое вот какая-то история такой блистательной жизни. То есть эта карьера это не назовешь. Ну, как бы, я не знаю, ну мне не хочется так называть. И там великолепное наследие. И вот сейчас я понимаю, почему вопрос, я понимаю, о чем мы вообще записываем это интервью. То есть, они забыли ли Антона Соломуху у нас там, а заметили ли, как бы, вот что, что у нас был такой культурный герой. Заметили, забыли, да, забыли. То есть, почему забыли? Потому что сейчас, как бы, типа, сейчас всех забыли. Забыли всех. Забыли Малевича, забыли Архипенко, забыли там Примаченко, забыли... Глущенко забыли, Яблонскую, ну и соответственно как бы и Соломуху забыли. Яблонская выставка была в Нацмузее недавно. Примаченко сейчас проходит. Ты знаешь, что это даже не смешно меня. Яблонская выставка в областном краеведческом музее под названием Нацмузей, ты считаешь, до которой там сходит пару пенсионеров, ты считаешь, что это типа, что-то не забыли? То есть это когда я не вижу ни одной исследовательского труда, потому как она повлияла там, на того же там, Соломуху, Сильваши, там, понимаешь, да, как она воспитала, 40 лет воспитывала эти самые. Какое ее реальное место в украинском искусстве между Малевичем, скажем, и Соломухой. Да? Это не забыли? Это в этом жалком музее, куда мне стыдно заходить, это ты имеешь в виду, что это типа, да лучше бы, лучше бы, честно говоря, вот забыли в моем понимании. То есть э, забыли, это, подожди, а где я что-то... Я не помню о большой выставке какой-то с там последних работ в музее имени Яблонской. Не, нету, не было. То есть я что-то не помню привезенного, скажем, там шедевров Александра Архипенко из Израиля и выставленных в музее Александра Архипенко. То есть, а все остальное, вот что ты меня зовешь, понимаешь? Для меня это, что, понимаешь, что я выставлюсь в Барашевской библиотеке, что меня выставят в этом так называемом национальном музее, это типа это одно и то же. Единственное, что в Барышевской библиотеке я сделаю это из благотворительности, например, если меня попросят, да, как бы, а национальный музей еще и какие-то там, типа, используют какие-то бюджетные деньги, как бы взятые, скажем, с моей покупки моих любимых сигарет. Понимаешь, как бы там вот эта разница. Это нет, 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 нет. Это как бы это нет никакого культурного процесса. То есть то, что где-то выставят там несколько картинок, там, соломухи, это не возместит пробелов в, в значимости его биографии. То есть и почему меня радует, что что забыли? Меня радует это все, что забыли. Вспоминать должны так, как должны вспоминать по-настоящему, да? То есть как бы с полным научным набором там и общественным набором как бы всех вот определений и исследований. То есть с полным пониманием, зачем этот человек родился, прожил и что он нам принес и что после этого появилось, да, как бы, на кого он повлиял, то есть, и, и, как это все, и когда вот это вот будет происходить, вот действительно реальная, очень активная культурная жизнь, и когда мы узнаем, что вот национальный музей там, за миллионы, миллионы гривен, значит, купил, там, серию там наикращих там останних там цих вот старых фотографий, Соломухи, и когда ты их побачишь Не у Андрія Супруненко на стіні в офісі, да, оту картинку. а коли ти заходиш в Верховну Раду, понимаєш, да? І замість зависит этого чудища, понимаешь, да, вот этого там, з флагами, там де якісь там ангели літають над депутатами, да? коли там буде висеть голограма соломухи, да? то я тут сказал, що не забили. Да, то есть как бы, или там, когда, когда просто понимаешь, да, когда просто люди осознают и признаются, кто учился у Яблонской, чему научились, и чему не научились, и что в этом было хорошего, что в этом было плохого, где степень таланта, гениальности, компромисса и всего остального, когда пойдет вот такой культурный процесс реальный, да, вот тогда я буду говорить, что да, что-то происходит. Понимаешь, когда делаются какие-то отчетные выставки на какие-то мелкие там, государственные гранты, понимаешь, для, для, того, чтобы удержаться на зарплате, потому что если Национальный музей не сделает там хотя бы раз в пять лет выставки, ну хотя бы Яблонской, да, то как же ж они будут получать зарплату за с 9 утра до 5 вечера? Ну, объясни мне, то есть, кто же им даст денег? Ну, вот, мне это... Да нет, так я же про Соломуху и речь, как бы, понимаешь, да. И вот как бы вот это вот... Э трагикомизм ситуации с Соломухой э, заключается вот в этом вот в степени забыли не забыли то есть да никто не забыл естественно все помнят антошу как бы те кто с ним имел дело повлиял ли он на нашу культурную ситуацию О, огромное влияние конечно и чем дальше тем больше буду вспоминать как бы просто что он из какого-то скажем там попсового государственного уровня он переходит э, туда где ему и место в, в национальную мифологию то есть вот он станет этим мифом. Вот. И этот миф, и я никогда не дам этому мифу помереть. Пока я жив, я буду всем рассказывать о том, что мне рассказывал Антоша, о том, что Ван Гог вовсе не покончил с собой, а что его заказал Турусла Трек, понимаешь, и тому подобное. То есть я буду рассказывать о том, как Антон ходил по улицам Парижа на Бастилии, понимаешь, или в латинском квартале, как выскакивали галеристы, рестораторы, понимаешь, что просто чтобы с великим удовольствием поздороваться с Антошей. Я не был знаком со всеми его женами, но с последней Леной Кан я хорошо знаком. И я могу рассказать о блистательной личной жизни этого человека. Вот, и, и о том, как он жил и умирал. То есть, на, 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 насколько я знаю. То есть, понимаешь, да как бы и даже, как минимум, такой носитель, как я, там, или Гайдай, там, или Пятковка, или Цишкевич, там, или масса-масса-масса других, надо, в конце концов, как по-деревянски. Никто не даст этому, как бы, вот, э, умереть. Если бы сейчас Антоша начали, понимаешь, там президенты возлагать винки, понимаешь, там какой-нибудь его картине там выставленной в какой-нибудь жалкой галерее, как бы меня бы это покоробило, потому что у нас сейчас еще не налажена живая жизнь живых культурных э, людей и событий. И начинать как бы вот это вот делать вид, что мы там страшно ценим наше прошлое, например, да, то, честно говоря, Попытка вот заболотной, скажем, сделать вот этот вот проект музей, музей Малевича, музей, аэропорт Малевича, да? Я же тоже самое сказал, как бы, ну так вот, ну, вроде активно поучаствовали, Маценка квадраты нарисовал в арсенале, что-то сделали, там идут эти вот какие-то перестановки, меняется начальство в арсенале, там всякое такое, как бы, ну, естественно, что у нас Маценко, ну, как у фанатичных художников и как у фанатичных борцов за национальную справедливость. Ну, конечно, аэропорт должен быть Малевича. Только потом до меня доперло. Это же прилетает какой в аэропорт Малевича. Да? Ну, то есть он билет покупает, он понимает, что он летит в черный квадрат. А -а -а. Он выходит в аэропорту Малевича, он проходит через Duty Free. Там в киоске продается черный квадрат Малевича за 99 там, евро, чай, грива, я не знаю, как захотят. Да? Он садится в лохотронское такси, и едет по чудовищным микрорайонам, поначалу все нормально, там 25 километров единственная автобана в стране, а потом начинается вот это вот безобразие, значит, это все, что он видит, как бы, и потом он подъезжает к мосту, и вдруг справа от него стоит баба кистей Вучетича, которая приписывает бородаю, да, это же Вучетича монумент, как мне недавно объяснили просто не в Волгограде, поставленный здесь. А потом он въезжает, доезжает в Верховную Раду, а там опять это же чудище с прапором, с ангелом, и, значит, холст масла высадить, и, и, тогда человек просто плюнет нам в и скажет, чуваки, а вы вообще имеете право, понимаешь, да, называть аэропорт Малевичем или нет? Вот, короче говоря, для того, чтобы кто-нибудь начал офици на официальном уровне, там, какому-то державному, музейному, вспоминать Антошу Соломухи, мне вначале должны предъявить набор этих людей, что мне не хотелось дать им врыло, когда не упоминают имя этого великого художника. Вот когда эта ситуация наладится, а она наладится очень быстро. Понятно? То есть пока что я вижу, что Антошину выставку очень успешную и классную, можно было бы сделать, конечно же, на мастейском барбакане во время Майдана. Вот это было бы достойное место для выставки Антона Соломухи. Все остальное это жалкие пародии на галереи, музеи, на всю остальную хрень. Вот это вот как бы и есть место Антона Соломухи. Это ж и про культуру было. Ну как, у нас очень много случаев иммиграции художников. Антон Соломух – это один из таких вот потрясающе красивых, красивых историй, потому что она вся успешная. То есть успешное начало украинской биографии, там, советской, в смысле, прекрасная совершенно успешная там глобальная хорошо сделанная биография то есть большого коммерческого успеха во франции какого-то там э, художественного успеха где-то на других каких-то теренах потом очень красивая история возврата соломухи в 2008 году сюда в украину значит совершенно осознанный четкий внятный с полным пониманием кто он и шон то есть он сюда привозил эти лучшие французские галереи ну как минимум Боба Бенаму, на украинской ярмарке и так далее. Попытка интегрироваться здесь, то есть как вот такое проявление вот этого, скажем, настоящего культурного патриотизма и так далее, и так далее. То есть Антон был... Э... вот тут, может быть, это прозвучит некорректно, как бы, то есть, но тем не менее я хочу это слово употребить в самом лучшем смысле этого слова. Антон всегда был очень модным художником. Он был модным человеком, модным художником, то есть, скажем, модной личностью. То есть он жил э... всю свою жизнь, как бы, он, он делал именно то, чтобы было ну самое вот самое самое самое. То есть мне очень жаль, когда я вижу вот эту вот фотку голограмму у Суперленка. Мне очень жаль, что я ее одну только вижу, только в одном месте, потому что человек нашел вот уже в конце жизни вообще Это настолько потрясающий еще там скажем эстетический технический ход как бы ну, который который, конечно же, у него кто-нибудь слямзит, кто-нибудь это наделает похуже, но все равно справедливость всегда торжествует, и все равно будет понятно, что все это как бы пуча в Антон целомуха Глобальность – это как бы вот отличный культурный пример. Вот э, мы все время говорим про евроинтеграцию, про взаимовлияние, все такое. Вот Антон является просто типичным примером вот этого человека. Да, что можно, можно уехать, э, а потом можно вернуться, можно то есть и во Франции быть французом, как бы и в Киеве, и киянином, то есть и, и в Нью-Йорке, Нью-Йоркцем. То есть можно все, все это, Все это очень легко, это очень свободно. И нас, в принципе, нас всех так или иначе э, ожидает нечто подобное. То есть мы уже никогда не будем такой, вот скажем, затюканной где-то там такой провинцией, зависшей между двумя глобальными мирами. То есть мы все равно будем как бы брать примеры, Антона все чаще и чаще все будут вспоминать. И Антон будет таким вот просто хорошим классическим, таким педагогическим примером для того, как в принципе украинский художник может опять же таки оказаться вот в мировой культурной ситуации.